То, что касается самой игры, молодцы ребята. Сегодня провели отличную игру. Я считаю, полностью заслуженно победили, создали намного больше моментов, больше владели мячом, показывали добротный футбол, поле позволяло. Ну и мы как бы готовились к этому сопернику и практически все, что хотели из задуманного, все воплотили в жизнь на футбольном поле. Пожалуйста, вопрос. Нефтяник приучил уже местных болельщиков не опаздывать на матч. Там за 4 минуты мы увидели два гола. Вот каждый раз мы говорим, ну почему у нас теряется концентрация в начале матча? Есть ли ответ у тренерского штаба? Ну это футбол, как бы, вы знаете, на первый гол забили Ничего особенного не предвещало. Какие-то серии рикошетов, и парню удобно просто попало на ногу. И он как бы решил этот момент. Поэтому тут, если бы все в футболе было предвидено, она была бы неинтересна его. Пожалуйста, еще есть вопрос. В концовке матча мы уже увидели, что появился Билл на поле властюк. Мы уже хотели как бы дотянуть с победным счетом. Вы говорили, что команда должна только до последней минуты идти на нападение. Если нет но ну, мы так и хотели но дело в том что у Вани Сандея судороги хватали то есть у лозовой тоже подустал то есть как бы мы просто освежили вот и все то есть никто не собирался отсиживаться там и ну, с Билека, может выпустили макса то есть, ну, выпустили тех кто заслужил в этом сезоне вот я считаю что все ребята заслужили ну сегодня такой выбор был а в крычании мы увидели наши местные воспитанники на последний матч не попали. Ну у них все впереди. Они молодые ребята. Сегодня, в принципе, даже выбор был такой по возрасту. То есть э -э, молодежи еще весь путь впереди. Поэтому я думаю, что мы увидим и Антюха, и Суханова, и Лапина. Они еще будут блистать. Они в этом сезоне хорошо себя проявили, зарекомендовали себя отлично тренировались и в некоторых играх очень отлично себя проявили, поэтому у них еще все впереди. А сейчас другого они выпьются в шестом месте? Нет, ну сейчас, если оно шестое, значит оно заслужено. Ну конечно же, по, по прошествии всего, там жалко когда растеряли очки в тех играх, где действительно было все в наших руках и какие-то непонятные силы помешали нам в тех играх на очки. Ну, то такое дело. Ваш оппонент еще не приходил на пресс-конференцию, но обязательно скажет о последних минутах матча. Получается, что судьба матча была в руках судьи. мог решиться и таким образом, и таким образом. Что мешает нам заканчивать результат вот инфарктных минут? Соперник. Ну, же, сколько можно сказать? Мы не против фишек играем. Соперник на четвертом месте. Очень хорошая команда. Футболисты, прошедшие премьер-лигу. Поздеев, Лисицкий. Люди, которые играли в Еврокубках. То есть, ну, мы должны забивать им 8 или что. Ну, это достойный счет, достойный соперник, достойная игра. Все? А можете рассказать еще на второй ну, по этому сезону, самая домашняя команда? Потому что мы ни одной игры не програли против команд, которые находятся выше, как мне это саме дома. Ну, понятно, что дома нам родные стены помогают. Но я не могу сказать, что полностью мы домашняя игра. На выезд мы тоже едем, отдаем все силы. Ну, может, дома лучше немножко получается. Но, так скажем, это какие-то серии идут. То есть идет серия, где мы дома выиграем, Потом вы помните серия, что мы только на выезде выигрывали. то потому это такое. Тяжело предвидеть. Ну а то, что обыграли всех лидеров, всех, кто выше нас, это замечательно, это говорит о нашем потенциале. Гол очень оригинально он забил. Вы там в перерыве обсуждали этот момент? мы в перерыве в основном делаем корректировки, которые помогают дальше строить игру. А эти такие моменты красивые, мы сейчас после игры обсудим. Все? Я вообще можешь такая попытка задать, Какая ваша особиста думка, что того, что, ну, с Дисней, Мерсом, то я понял, ты упомянул легко, Я только по спортивному принципу. Один критерий, один критерий только спортивный принцип. Поэтому я думаю, что все здравомыслящие люди тоже так думают.